Halo Sobat Tagar, Presiden Rusia Vladimir Putin mengatakan serangan teror di gedung konser Balai Kota Krokus, pinggiran Moskow, dilakukan oleh kelompok radikal. Tapi, pihaknya sedang menyelidiki siapa yang memberi perintah serangan. Sebanyak 137 orang tewas dibantai dalam penembakan massal dan pembakaran gedung konser pada Jumat malam lalu. Presiden Rusia sebelumnya mengecamnya sebagai serangan biadab. Menurut orang nomor 1 Rusia tersebut, Ukraina kemungkinan sebagai pemberi perintah bagi para teroris. Berikut pidato lengkap dari Presiden Vladimir Putin yang diterjemahkan oleh channel Orvala. Уважаемые граждане России, обращаюсь к вам в связи с кровавым, варварским террористическим актом, жертвами которого стали десятки мирных, ни в чем не повинных людей, наши соотечественники, в том числе дети, подростки, женщины. За жизнь пострадавших, тех, кто находится в тяжелом состоянии, сейчас борются врачи. Уверен, они сделают все возможное и даже невозможное для сохранения жизни и здоровья всех раненых. Особые слова благодарности экипажам скорой помощи и санитарной авиации, бойцам спецподразделений, пожарным, спасателям, которые делали все, чтобы сохранить жизни людей, вывести их из-под огня, из эпицентра возгорания и задымления, избежать еще больших потерь. Не могу оставить без внимания помощь простых граждан, которые в первые минуты после трагедии не остались равнодушными и безучастными, и наряду с врачами и сотрудниками спецслужб оказывали первую помощь, доставляли пострадавших в больницы. Необходимую помощь окажем всем семьям, в чью жизнь пришла страшная беда, раненым и пострадавшим. Выражаю глубокие, искренние соболезнования всем, кто потерял своих родных и близких. Вместе с вами скорбит вся страна, весь наш народ. 24 марта объявляю днем общенационального траура. В Москве и Подмосковье во всех регионах страны введены дополнительные меры антитеррористического и противодиверсионного характера. Главное сейчас не дать тем, кто стоит за этой кровавой бойней, совершить новые преступления. Что касается расследования этого преступления и результатов оперативно-розыскных действий, то в настоящее время можно сказать следующее. Все 4 непосредственных исполнителей теракта, все те, кто стрелял, убивал людей, найдены и задержаны. Они пытались скрыться и двигались в сторону Украины, где, по предварительным данным, для них с украинской стороны было подготовлено окно для перехода государственной границы. Всего задержано 11 человек. Федеральная служба безопасности России, другие правоохранительные органы работают над выявлением, вскрытием всей пособнической базы террористов, тех, кто обеспечил их транспортом, намечал пути отхода от места преступления, готовил схроны, тайники с оружием и боеприпасами. Повторю, следственные и правоохранительные органы сделают все, чтобы установить все детали преступления. Но уже очевидно, что мы столкнулись не просто с тщательно, цинично спланированным терактом, а с подготовленным и организованным массовым убийством мирных, беззащитных людей. Преступники хладнокровно и целенаправленно шли именно убивать, расстреливать в упор наших граждан, наших детей. Как когда-то нацисты, творившие расправы на оккупированных территориях, они задумали устроить показательную казнь, кровавую акцию устрашения. Все исполнители, организаторы и заказчики этого преступления понесут справедливое и неизбежное наказание, кем бы они ни были, кто бы их ни направлял. Повторю, мы установим и покараем каждого, кто стоит за спиной террористов, кто готовил это злодеяние, этот удар по России, по нашему народу. Мы знаем, что такое угроза терроризма.
Рассчитываем здесь на взаимодействие со всеми государствами, которые искренне разделяют нашу боль и готовы на деле реально объединять усилия в борьбе с общим врагом, международным терроризмом, со всеми его проявлениями. Террористов, убийц, нелюдей, у которых нет и не может быть национальности, ждет одна незавидная участь – возмездие и забвение. Будущего у них нет. Наш общий долг сейчас наших боевых товарищей на фронте, всех граждан страны, быть вместе в одном строю. Верю, так и будет, потому что никто и ничто не может поколебать нашу сплоченность и волю, нашу решимость и мужество, силу единого народа России. Никому не удастся посеять ядовитые семена розни, панику и разлад в наше многонациональное общество. Россия не раз проходила через тяжелейшие, порой невыносимые испытания, но становилась еще сильнее. Так будет и сейчас. Kelompok teroris yang menamakan dirinya Islamic State Khorasan atau ISIS-K telah mengaku bertanggung jawab atas serangan mengerikan tersebut. Dinas Keamanan Federal atau FSB Rusia menahan 7 tersangka pelaku yang sedang berkendara menuju Ukraina serta 4 tersangka kaki tangan mereka. Orang-orang tersebut diidentifikasi sebagai etnis Tajik. Putin mencatat bahwa fakta terkait para teroris sedang menuju Ukraina menimbulkan pertanyaan yang perlu dijawab. Siapa yang menunggu mereka di sana? Jelas bahwa mereka yang mendukung rezim Kiev tidak ingin menjadi kaki tangan dan sponsor terorisme. Tapi masih banyak pertanyaan yang tersisa, katanya. AS dan Uni Eropa dengan cepat menegaskan bahwa Ukraina tidak ada hubungannya dengan serangan tersebut. Namun hal itu tampaknya semakin meyakinkan bahwa ini adalah skenario yang direncanakan oleh mereka. Sebab bukan suatu rahasia lagi jika Islamic State atau biasa dikenal sebagai ISIS merupakan kelompok radikal bentukan Amerika Serikat. Yang mana kelompok ini seolah-olah berjuang mengatasnamakan Islam, namun justru merusak nilai Islam itu sendiri. ISIS is honoring President Obama. He is the founder of ISIS. He's the founder of ISIS. Okay? He's the founder. He founded ISIS. And I would say the co-founder would be crooked Hillary Clinton. Sampai sekarang bisa kita lihat, kelompok radikal ini selalu melakukan kekacauan di negara yang notabene tidak membutuhkan mereka. Seperti di Afghanistan, ketika saat ini tengah berada di bawah kendali Taliban. Kelompok ISIS justru muncul dan kerap kali melakukan pengeboman di masjid-masjid atau pusat keramaian. Itu hanya sekelumit kecil dari penyimpangan kelompok radikal ISIS yang membawa-bawa nama Islam dalam setiap tindakannya. Semoga para anggotanya diberi kesadaran bahwa pilihan mereka bergabung dengan kelompok tersebut adalah sebuah kesalahan besar.